Сквозь изобилие разных слов ищу я вечность в каждом миге, как не хватает куполов в строках стихов в начале книги. Взгляд, устремленный в небеса, а не по лужам и по безднам, есть на евангельских часах две стрелки самых заповедных. Одна, как крест на вираже, на небо дивное взирает, где Бог с голговских рубежей всю землю сердцем обнимает. Другая, словно Божий перст среди земли и тех, кто рядом, все направляет душу вверх, там, где церковная ограда, где царство света и тепла, пространство вечности незримой, и в каждой строчке купола, в словах той пишущейся книги. Я шел по жизни собственной тропою, то замедлял свой ход, то ускорял, порой братался с выбранной судьбою и никому ее не доверял. Когда бежал по ямам и распутьям, то брал ее победно, как трофей, а если плелся, как усталый путник, она меня несла по жизни всей, своим путем, извилисто и прямо, то окунал в розы, то в репей. Я сросся с ней, как крест с небесным храмом. Я не знаю, кто из нас сильней. Капля ищет ручей и, сливаясь с рекою, оживает в лучах, воскресая с зарей. Не надейся на тех, кто сейчас пред тобою. Не уйдешь от того, что сейчас за тобой. Каждой капли свое, лепесток или корень, потянуться к ростку или блестеть, как роса. Каждый истине срок, разве с вечностью спорят? Кто познал ее суть, тот ей смотрит в глаза. Не минуешь того, что сейчас под тобою. Если рядом друзья, значит, есть и враги. Каждый миг для тебя — это встреча с судьбою. Каждый шаг на земле — это след для других. В каждой капле — река, в каждой строчке — поэма, в каждой радостной встрече — начало конца. На горящей свече отражается время, суета наших дней и величие Творца. Есть в каждом знаке смысловая суть. Дорожный знак стоял на трассе быстрой. Когда-то он указывал на путь здесь проезжавшим автомобилистам. Но есть всему земному свой предел. Ветшают краски, их стирает время. Сначала знак немного потускнел, потом сама пластина постарела. Его случайный ветер разболтал, и он скрипел, как старая береза. Потом мальчишки сдали на металл его лицо, что источало слезы. Остался столб железный здесь окрест. С табличкой знака многое забылось. Знак превратился в придорожный крест. А что на нем когда-то раньше было, никто не помнит. Годы унесли. Дорога длинная, и людям не до знаков. А крест стоит, как знак из-под земли, и кто-то встречный перед ним заплакал. Как утренний луч постучится в оконце, проснется душа, чтоб вобрать в себя свет. Хочу, как подсолнух, притягивать солнце к себе самому, если в сердце рассвет. От первой зари до рождения молитвы всего лишь зерно, устремленное ввысь, в поля, где подсолнухи солнцем политы. Всегда есть нектар, освещающий жизнь, а если его не останется вовсе, то хмурые тучи тебе не к лицу. Я буду беречь свое сердце, как солнце, подсолнух души, направляя к Творцу.